После телефонного разговора Путина и Трампа на 24 марта анонсированы новые мирные переговоры в Эр-Рияде в формате непрямых переговоров. Российская и украинская группы будут размещены в разных комнатах одного здания, на разных этажах. А представители США поговорят с обеими делегациями, обсудят и условия постоянного прекращения огня, и более узкие технические вопросы, и будут ходить передавать. Такой формат не редкость на переговорах о мире, когда нужно исключить возможность, что кто-то среагирует чересчур эмоционально и сорвет всю проделанную работу. Это все уже больше напоминает классическую дипломатию. В общем-то, ей и является. Это совсем не похоже на публичные переговоры перед журналистами в овальном кабинете. Вскоре после объявления о переговорах стал известен состав группы российских переговорщиков, и тут случились сюрпризы. На прошлые переговоры вместе с очевидными дипломатическими тяжеловесами Ушаковым и Лавровым ездил Кирилл Дмитриев. На эти почему-то выбрали генерала ФСБ Сергея Беседу и члена Совета Федерации Григория Карасина. И тут, как и в перестановках американской команды, все неспроста. Сегодня разберемся, кто эти три человека, что означает эта замена и как она может повлиять на ход переговоров. Сначала поговорим о Кирилле Дмитриеве, который был на прошлых переговорах, а на эти, по всей видимости, не поедет. Он родился в 1975 году в Киеве и в свои неполные 15 лет оказался в самой гуще перемен, которые тогда происходили в обществе. Пока у нас происходила перестройка, гласность и рушился железный занавес, в США по-своему вдохновились этими переменами. Там появилась концепция народной или гражданской дипломатии. Идея была в том, чтобы люди разных стран устанавливали между собой больше неформальных контактов, из-за чего политикам будет сложнее делать глупости и портить отношения между странами. В результате довольно много американцев приехали в СССР, чтобы понять нас и наладить связь. Семья Кирилла Дмитриева приняла таких гостей у себя дома, и позже Кирилла пригласили в США. Потом Дмитриеву удалось получить стипендию для обучения в Стэнфорде, окончить его, получить работу в McKinsey и Goldman Sachs, а в 2000 году он уже получил степень MBA в Гарварде. Словом, что-то невероятное и головокружительное, особенно учитывая, что все это происходило в 80-х, 90-х годах. Сразу после Гарварда Дмитриев приехал в Россию и успел поработать в нескольких крупных бизнесах, управляющим и генеральным директором. С его навыками и квалификацией он был буквально на расхват. Но по-настоящему его карьера стартанула, когда он женился на Наталье Поповой, ведущей программы «Наука» на канале «Россия-24». Хотя гораздо важнее было, что Наталья Попова – близкая подруга Катерины Тихоновой, младшей дочери Владимира Путина. Благодаря связям жены Дмитриевым заинтересовались на самом верху и начали продвигать. В 2011 году его назначили генеральным директором РФПИ – Российского фонда прямых инвестиций. Если упрощать, РФПИ – это фонд, созданный правительством, которое вложило в него 10 миллиардов долларов. РФПИ, в свою очередь, занимается инвестициями в самые быстрорастущие и стратегически важные отрасли экономики. Но с одним условием. Он никогда не вкладывался в одиночку, а привлекал зарубежных инвесторов. На сегодня привлек уже больше 40 миллиардов долларов. То есть Дмитриев, с одной стороны, близко связан с семьей Путина, а с другой стороны, нетипичный приближенный. Он сравнительно молод, ему 50, он тесно связан с глобальным миром и шире смотрит на вещи, чем типичный друг Путина по кооперативу «Озеро» или коллега по КГБ. Если все это учитывать, вполне понятно, почему на февральские переговоры в Эр-Рияде назначили именно Дмитриева, человека не просто понимающего Запад, но умеющего с его представителями продуктивно взаимодействовать. Так на кого же поменяли его сейчас и почему? Генерал Сергей Беседа – персонаж куда более зашифрованный. В большей части его жизни и карьеры неизвестно примерно ничего, а то, что известно, скорее всего, не должно было просочиться в паблик. Тем не менее, в один момент генерал почти прославился. Вы можете помнить, как его арестовали в самом начале войны. Мы еще дойдем до этой истории, а пока вкратце разберем публичную часть его биографии. Родился Беседа в 1954 году, а спустя почти 50 лет, в 2003, был назначен замом главы Департамента анализа, прогноза и стратегического планирования ФСБ. Поскольку все названия ФСБ в целях конспирации максимально невнятные, обсудим, чем занимался этот департамент. Когда Путин был еще директором ФСБ, до того, как стал премьер-министром и президентом, он провел реформу и выбил для родной спецслужбы право проводить операции за границей, что прежде было делом СВР.
Департамент, где Беседа стал заместителем главы, как раз был создан, в числе прочих, для работы в так называемом ближнем зарубежье. Беседа попал туда в горячие времена. В СНГ пошла череда цветных революций. 2003 – грузинская революция РОС, 2004 – украинская оранжевая, 2005 – тюльпановая в Кыргызстане. Один за другим теряли власть прокремлевские руководители, и департаменту поставили задачу. Вертись как хочешь, но республики бывшего СССР должны оставаться в сфере влияния России. И департамент вертелся, как умел, а с ним вертелся и Беседа. Уже через год его повысили до главы, а еще через 5 лет департамент полноценно переформатировали, сделали 5-й службы ФСБ, отвечавшей за гибридные операции, включая агентуру среди элит стран бывшего СССР и влияние на их политику. Подробности работы службы и роли в ней Беседы мы, конечно, не знаем, но в 2014 году к генералу появились вопросы у МИДа Украины. Так совпало, что он приезжал в Киев 20-21 февраля 2014, когда десятки протестующих погибли от снайперского огня. ФСБ заявила, Беседа приезжал, чтобы проверить, достаточно ли защищено российское посольство. А в следующий раз генерал привлек внимание публики уже в 2022 году. Тогда появились сообщения о его аресте. 3 года прошло, так что я напомню, в чем было дело. Нас всех тогда в начале войны удивляла непрошибаемая уверенность военного руководства и в особенности Путина лично, что война будет быстрой. Власть в Украине вот-вот падет, а граждане выйдут встречать российскую армию с цветами. Первое время эта уверенность даже транслировала пропаганда. Были сюжеты о пожилых женщинах с гвоздичками, машущих путинским танком с обочины дороги. Даже приплели бабушку с советским флагом, которая стала пророссийским символом против своей воли. Да что пропаганда? Тогда валом шли сообщения, что Росгвардия, которая, к слову, не армия вовсе, а полиция, выдвинулась на Киев и Харьков раньше подразделений вооруженных сил. Ехали они не на бронированной технике, а на крытых грузовиках, и с собой везли в основном щиты и дубинки. То есть эта сила никак не для боя с армией, а максимум демонстрацию разогнать. Десантники, отправленные на Киев, взяли с собой парадную форму с наградами, чтобы 2 раза не мотаться, ведь парад на Крещатике планировался со дня на день. Мы же задолго до начала войны говорили, что ситуация совсем иная, что украинцы окажут серьезное сопротивление. И в первые дни войны это стало понятно даже тем, кто раньше темой Украины не интересовался. Через 2 недели дошло и до Путина. И тогда перед ним встал вопрос, а что же это тогда было в красных папочках? Выходит, 5-я служба ФСБ, которая должна была контролировать политические процессы на всем постсоветском пространстве, перекупать элиты, делать их лояльными России, обрабатывать местное население и готовить почву для Киева за 3 дня. Выходит, 5-я служба ФСБ из задачи не справилась и президенту наврала. Они же обещали, что все схвачено, за все заплачено, причем задорого. Что в Украине чуть ли не пророссийское движение сопротивления действует. Что граждане ждут путинскую армию. Приходи, мол, и бери голыми руками. Когда Путин осознал, что ему просто врали в глаза, говорили то, что он хочет слышать, тогда эту 5-ю службу и ее руководителя взяли и как следует перетрясли. Официально об этом не сообщалось, но от журналистов, имеющих источники в ФСБ, мы знаем, что генерал Беседа был откомандирован в Лефортово, в собственную тюрьму ФСБ. На этом для генерала все должно было и закончиться. Но нет. Журналисты, погруженные в тему, видят в этом признаки того, что Путин, в духе присущего ему исторического реконструкторства, решил исправить ошибку, которую совершил, не поверите, Сталин. Тот, мол, устроил репрессии против собственной разведки прямо накануне Великой Отечественной войны. Это всю дорогу был распространенный тейк. Мол, если бы не расстреляли ценные кадры в спецслужбах перед войной, не было бы провалов в самом ее начале. И якобы Путин, поняв, что война будет долгой, решил свои спецслужбы не дербанить, а наоборот, дать им карт-бланш на ошибки и побольше полномочий. И до сих пор продолжает, несмотря на регулярные провалы ФСБ. Вспомним хотя бы мятеж Пригожина, который силовики сначала прошляпили, а потом прикинулись валенками и не отсвечивали, предоставив Путину возможность выгребать самому. Есть и менее концептуальное объяснение, почему Беседу простили и восстановили в должности. Покровительство Сергея Чемезова, близкого соратника Путина. Как бы то ни было, Беседу вернули к работе и лишь в 1924 году, когда ему исполнилось 70, сняли с руководства 5-й службы и назначили в советники главе ФСБ. И вот теперь отправляют договариваться по Украине. Совсем другое дело сенатор Карасин.
Он всю дорогу служил по дипломатической линии. В 1972 году после института он начал карьеру в Африке, в посольстве СССР в Сенегале. В 80-х работал в советском посольстве в Австралии, потом в Москве, в МИДе, затем в посольстве в Великобритании. Там же он застал распад СССР и не одобрил его. Карасин комментировал события так. Результат системной, многоуровневой работы Запада, запущенной сразу после Второй мировой войны. В 1993 году Карасин стал директором Департамента информации и печати МИДа. По факту это пресс-секретарь министерства. Сейчас эту должность занимает Мария Захарова. В конце 90-х он был заместителем министра иностранных дел, в начале нулевых российским послом в Великобритании, а потом снова заместителем министра. В 2019 году перешел в Совет Федерации, что обычно означает почетную пенсию. То есть этот сенатор Карасин, о котором большинство из нас пару дней назад в первый раз услышали, был довольно важной шишкой в МИДе. Разве что до министра не дослужился. Но все остальные достижения у него есть. Был главой важного посольства, замом Лаврова, а теперь в Совете Федерации возглавляет Международный комитет. При этом есть в карьере Карасина период, когда его обязанности были очень похожи на обязанности генерала Беседы. С 2005 года и до самой отставки в 2019, когда Григорий Карасин был замминистра, он отвечал за отношения со странами СНГ и, судя по всему, шире с бывшими республиками СССР. И в этих его отношениях было много неофициального и секретного, совсем как у генерала Беседы. Хороший пример тут формат неофициальных переговоров Абашидзе-Карасина. После войны в Грузии в 2008 году дипотношения между странами были разорваны. Но с 2012 года действовала неформальная связь с российской стороны Карасин, а с грузинской – бывший посол Грузии в России Зураб Абашидзе. У нас эти сюжеты прошли почти незамеченно, а вот в Грузии были заметны еще как. Аудиозаписи разговоров дипломатов почему-то время от времени оказывались в сети и вызывали протест у оппозиции и граждан. А вот правящую партию «Грузинская мечта» переговоры через Карасина, видимо, постепенно приближали к прокремлевской позиции. Вернемся к вопросу, почему с миссией в Эр-Рияд летит не бизнесмен и инвестор Кирилл Дмитриев, который, казалось бы, так хорошо вписывался в формат и был удобен США, с отношением к миру, как к бизнесу, к сделке, в которой нужно только договориться об условиях. Почему его заменили ФСБшником и дипломатом? Во время прошлого раунда переговоров в середине февраля, судя по всему, было важно среагировать на сигнал Трампа. Трамп – бизнесмен. Он не про сантименты, а про реальность, и он предложил сделку. Прямо вышел из мейнстримной внешней политики США навстречу Путину. В этот момент было важно показать американцам, что мы, дескать, такие же, как и вы. Циничные, прагматичные, но не людоеды, и договариваться готовы. Поэтому было логично послать разговаривать с Уиткофом, Рубио и Уолтсом адекватного и по-западному человекообразного Дмитриева. Но теперь все выглядит так, что Трамп не собирается соскакивать. Он будет переговариваться и постить в Твиттер бодрые тексты в духе «Это был хороший разговор, мы обсудили многие вещи, и вот-вот придем к соглашению». Так что теперь можно попробовать послать на переговоры ядреных 70-летних дедов, ветерана коррупционной дипломатии и мастера КГБшных разводок, который, можно сказать, самого Путина однажды нахлобучил. То есть посылают явно не тех, кто будет искать компромиссы, а тех, кто будет продавливать свое. Возможно, в надежде, что Трамп уже не отступится и будет, в свою очередь, давить на Украину. Ну или просто, чтобы ему все это надоело, и он со своим миром отстал уже. Пока все выглядит так. Точнее, мы узнаем, когда переговоры пройдут, и обязательно об этом поговорим. До завтра.